обшивку электродвигателя. Так как туда намотала мусорные салфетки. Данная операция очень сложная, так как требует регулировки ножей потом, когда закручиваешь, чтобы вал не цеплялся с ножами. Ой, видишь, что, и волосы там. Вот тоненькую отверточку нужно оттуда вытаскивать. Ой, видишь, под крыльчатку. Да-да-да, крыльчатку надо снимать, не? Или вытащишь. Под крыльчаткой, да. Значит, давай шестигранник дам тебе, этот хочешь, слышишь? Этот треугольник. Да? Ну, он, видишь, еле вращается вал. Тут нужно по-любому это делать. Там еще вон много до хера намотало, слышишь? Реально, еле-еле крутится, слышишь? Ну, так да я понял. сгорит. Кто сгорит? Ну, в будущем насос, если это не сделать. Ты круче, ой, болтать, под духом. Вот. Обследовали микросхему, микросхема чистенькая, все хорошо, но насос не выключается. Оплавился этот микрик. Регулируем новый микрик, потому что он слишком жесткий. Вот такая вот дрочиловка получается. Из нового приходится еще и новое подгонять, чтобы оно работало нормально. Мягкий. Ну попробуй. Да, я понял. Нет, ну я хуй его знаю. Это вот новый, который жесткая кнопка. Это мягкая. Лучше? Ну, конечно. Заебись получилось. В общем, насос перегрет был и оплавила система включения насоса. И здесь повело всю конструкцию. Пришлось изобретать, чтобы все это заработало заново. А ты не выкручивал ее, смотрел? Проверяем насос, собрали. Вода остывается. Насос исправно включается, выключается. Вот он же цикле.